А знаете ли вы, что такое боль, которая разрывает неоднократно на куски, которую не заглушит крепкий алкоголь, которая сжимает сердце в тиски? Боль, что накрывает голову волнами, не спрятаться, домик сложив, не обложиться в крепость валунами, всего лишь улыбкой себя вооружив. Боль, которая давно курок спустила, а рана ноет воплем постоянно, ни единой капли крови не пролила, убивая постепенно так же рьяно. Боль, что собственно имеет лицо, непридуманное в момент поражения, копьями загоняет в огненное кольцо, не терпит уговоров и возражения. Боль — это чувство, желающее быть. Не приговор, но свыкнуться стоит. Не нужно от отчаяния ночами выть. Пусть она тебя сейчас не беспокоит.